Привет всем, друзья! Вы на канале Smart Master. Сегодня на ремонт попал мне угловая шлифовальная машина. Вот, Зубар на 600 ватт. Данная проблема не включается, не работает. Хозяин что-то пытался сам разбирать, ковырять. Так и не получилось. В общем, принес на ремонт. Так что сегодня на ремонте не телефон, как обычно, а угловая шлифовальная машина. Так, ну давайте приступим к диагностике. Что может быть? В основном можно будет сразу полезть в электрическую, так сказать, часть. Разберем. Так, смотрим щетки. Сегодня нормально. Тоже. Но на первый взгляд может выглядеть нормальным, но все же отвернуть стоит. Отворачиваем вторую сторону. И вытаскиваем. Ну что, друзья, как я и предполагал, щетки уже изношены. Скорее всего, они просто не доставали до контакта якоря. Вот. Так, ладно, еще вторую сторону. На этой стороне такая же картина. Даже все рассыпалось до проводка медного. Вот. Просто щетки надо будет менять. И все на этом. Я не знаю, что смотрел владелец, сам разобрал. Может, просто снял крышку, поглядел снаружи, как бы вроде щетки есть. Дальше не стал лезть. Надо будет достать щетки, сейчас съезжу, куплю. Дальше будет продолжение. Ну вот, я съездил за щетками вот такими. Электроугольная щетка, модель 405, подходит для дрели, лобзики. Ну, давайте будем пробовать ставить на эту шлифовальную машину. Они немного другого образца. Такого. По размерам, как продавцы в магазине сказали, что они должны подойти. Щетки мы вытащим вперед по направлению. Вот что от них осталось. Так, ну эти щетки, наверное, надо будет припаять просто, и все. Попробовать разобрать.
Именно таких щеток родных не было в магазине. Поэтому будем ставить неоригинальные щеточки. Так, одну мы подготовили. Сейчас вторую подготовим. Так, это тоже снимем. Немножко залудим, чтобы она тут не растрепалась. И наденем кембрик. Кембрик на месте. Контакты будем припаивать на держатель щеток. Сейчас мы тоже залудим его. Так все получается. Можно и с внутренней стороны. Так, как говорил продавец, он немножко все же великоват. Вроде он замерял, говорил, что должен подойти. Немножко великоват. Так. Немного сточить. Начал ходить свободно. Прихватим сейчас. Лишний откус. Схватился нормально, идеально, так сказать. Все, один готов. Также делаем следующий. Сейчас будем припаивать другую щеточку. Тоже залудим все это дело. Давайте, наверное, сначала примерим щетку, как она себя поведет. Тоже туго ходит. Ходит туго. Все, идеально ходит. Так, оденем кембрик.
плюсу. Паяльничек сюда. Лишнее удаляем. Так, все. Сейчас текстолитовую прослойку надо сюда. Так идеально сядет. Вот она щетка. Щетку видать эту, которая целая получается. Надеваем контакт. Ставим сюда. То же самое проделаем с другой стороны. Сюда. Контакт сюда. Сюда. Обязательно смотрим, чтобы ничего не закусило. Отправляем вот в этих местах, чтобы крышка не задрала. Все, села на место. Так, подключаем розетку и пробуем. Все. Инструмент работает. Дорогие друзья, кому понравилось видео и было полезным, подписывайтесь на мой канал, ставьте палец вверх, ставьте лайки. Всем удачных ремонтов, всем пока.